Освещение, подготовить все продукты, продумать. Ой, сейчас чихну, сейчас чихну. Простите, ребят. И большое спасибо. Разобраться. Лучше уже купить новые, они не так дорого стоят, эти наборы хлопковые. Ой. Спасибо, кто сказал быть здорово. Чайник, чашечки, чай, кофе растворимый. Ой, спасибо. Вот. Ну и ничего. Ага, ой. Ой, спасибо. И Дед Морозы. Будь здоров. Ой, спасибо. Благодарю. Ух ты, смотри. Да, насколько семья получается огромная. У них же свои семьи, у каждой бабушки. Я сейчас чихну. Правду говорю. Ладно, ребят, 5-й раз прошу. Песню для открытия дискотеки. Сейчас чихнулась. Будь здорово, что сказали громко. Ой, спасибо. Это наша Масяня. Ой, спасибо. Что она конечно, если камера сфокусируется, да. Ой, сейчас чихну. Тихо. Ой, спасибо, ребят. Такой вот у меня миниатюрка тоник. Очень многим он подходит, а у меня абсолютно ничего не происходит. Простите, ребят, спасибо. Не происходит и... Давай на завтрак. Будь здорово. Спасибо. Так, мы удаляемся. Я сейчас чихну. Ой, простите, ребят. Так, сколько здесь?